лежит моя бусечка, покушал в полудреме. А у нас дождик такой легенький-легенький. А в такую красоту только спать. А я на работу. Утро. Никого нет. Как говорится, девственно чисто. Тишина. Только слышно, как водичка в канализацию сливается. Выпекаю хлебушек. Нажарила себе цукиний в кляре. Счастлива, как слон после бани. Осталось у меня немножко кляра, то я туда вмешала несколько филей куриных. Все это пережмулькала и пожарила. И получились у меня рубленные котлетки. Ням-ням. Дождик. Льет изморозь. Сейчас пойду гляну на своих несчастных огурцы. На своих несчастных огурцы. Огурцов. На огурцы гляну я. На несчастные мои. Ой, бежит-то, бежит. Бежит. У меня тут очередной сбор блатных и нищих. О, прям им тут наслаждение сплошное. О, огурчик. Ну, огурцы тоже любят. Что ты менял? Что ты менял? Мокрый весь. Пошли на огурчики посмотрим. Пошли. Пойдем глянем, что у нас там за огурчики. Сама гляди, да? Скажи, я мокрый, я не хочу больше мокнуть, да? Ночной дозор. Ночной дозор. Ла-ла-ла. Уху, вот он, товарищ. О, цветет пупсик. Да, конечно, огурцам это просто удовольствие. В такую погоду расти. Да, просто потрясающее удовольствие. О, и эти вроде как пошел колоситься, пацан. Надо тебя поднять, чтобы ты цеплялся. Ой, вот так вот. Можете. Не, не хочет. Так, тут тоже что-то стоят. Икс. Ой. Ну а тут пацаны, пацаны. О, красавчик, ну разве нет? И вон растет. У-ху. И он там растут. И он там. Ой, прям как раз. Темечка. О, и тут вроде как пупсики растут. Помидорки. Ой, зацвели-то как рясно. Рясно зацвели. А вот так вот выглядит моя вот эта штукерация, которую я накрыла. Все. И эти вроде цветут. Им тут влажненько, хорошо. О, слушай, ты прям вообще молодец, растешь. О, и ты пошел в рост. А, и за шкурку льет. Ой, все, побежала я. Побежала я домой. Что-то как-то дождик усилился. Сидят мои фонарики. Вон один фонарик сидит. А вон второй фонарик сидит. А? Ну, гляньте. Ну, идиллическая картинка. Прям идиллическая, да? Скажи, да, идиллическая картинка. Да, ты мой замечательный кот. Вот такой. Но разве не красота? Ну, гляньте. Прям идиллия. Идиллия. Второй идеальный кот сидит здесь. Хочет домой. Или не хочет.